Здравствуйте, друзья! Вы смотрите канал Serendipity, и сегодня у нас распаковка робота-пылесоса от фирмы Xiaomi Meiji 1C. Начнем распаковку. Посылка дошла до Питера очень быстро, буквально за 3 дня. И нам привез ее курьер на дом. Пылесос стоил, базовая модель, около 14 тысяч рублей. Сейчас мы распакуем и посмотрим, что там нам прислали. Очень давно хотела приобрести робот-пылесос, и вот наконец-то это случилось. Это робот-пылесос с функцией влажной и сухой уборки. Также у него есть камера для навигации, которая управляется через приложение. Так, что мы видим? Здесь, видимо, инструкция, как обычно, на китайском. Вторая инструкция. Здесь у нас части от пылесоса. Тряпочка для влажной уборки. Сюда, видимо, заливается вода. И щетка для чистки. Так, дальше, что мы видим дальше? Здесь у нас больше ничего нет. А вот он, сам робот-пылесос. Вот такая проводуля. О, увесистый такой, тяжеленький. Это база, на которую будет приходить робот-пылесос. Робот-пылесос может работать до 100 минут, а потом будет возвращаться на базу. Что у нас здесь еще? Должны быть где-то щетки. Сейчас мы их найдем. Вот она, одна щетка. И. Здесь нет больше. Что-то у нас еще здесь есть. Здесь у нас еще один шнур. Так. Ну что, сейчас будем смотреть дальше. Убираем коробку. Базу пока в сторону поставим. Хочется поскорее вытащить нашего красавца. Вот такой у нас робот-пылесос. Сейчас мы снимем лишнее, посмотрим, что у нас здесь. Впереди у нас сенсоры для камеры и камера для навигации. Снизу у нас щетки, колеса. Через приложение можно построить карту помещения и сохранить ее. Устанавливать виртуальные стены, запретные зоны. Доступна уборка в выбранных зонах. Так, сейчас мы уберем вот эти транспортные заглушки. Также через приложение можно регулировать подачу воды и мощности всасывания. Убирает он, как заявил производитель, у него центральная щетка. И вот это, видимо, боковая щетка. Сейчас мы попробуем подключить, посмотреть, заряжен он или нет. Посмотрим. Так, ну вот, мы поставили его на зарядку, подключили. Сейчас он будет заряжаться. Как зарядится, мы продемонстрируем, как он работает. Установили для робота-пылесоса приложение My Home. Установили дополнительно русский язык. Теперь он у нас разговаривает на русском языке и делает уборку. По уровню шума мне кажется, что он относительно тихий, нормальный, сильно не шумит. Вот сейчас он будет проезжать порожек и заезжать в другую комнату.
заехал в шкаф. Не можешь дальше делать. Как показывает практика, убирает робот-пылесос хорошо, даже иголки от елки все собрал. Ну вот и все, друзья. На этом наша распаковка закончена. Ссылка на робота-пылесоса будет в описании видео. До скорой встречи. Пока.